Кто ждет кушать? Мы ждем кушать. Мы. Маруся. Цветной лоскут. Белый бандюган. Харька. Матроскин. Ну, сейчас я мусор вынесу. Как всегда вынесешь мусор. Да, сейчас. Идете? Да, идем. Ой, какие цветочки у вас растут. Да, хвост Марусин. Да, это мой хвост. Ну все, идемте. Мусор выносить. Да, идем. Все здесь? Да, мы пришли кушать. Ну, сейчас водичку. Да, как всегда, водичку. И кушать. Да, белый бандюган. Красавчик. Я красавчик, я красавчик. Давай, много разговариваешь. Много.